Зарежев вслух наш каждый день. Что же такое репортаж? Репортаж, фоторепортаж. Это событие, которое происходит и в которое мы не можем вмешиваться. Вадим правильно сказал, что э, вот, день-два там они знакомились, знакомились, осматривали, что, где, что происходит и как это происходит. Почему? Потому что репортаж с лету просто так сделать невозможно. Тем более искренний вот такой вот репортаж. Перед вами вот это вот репортажное фото. Ребята, которые фотографировали, естественно, они там не один день ползали. Именно ползали. Почему? Потому что просто так сделать невозможно. Да, это не просто снимки. Это выбранные снимки, отобранные. Это в действительности, как говорится, авторы переживали вместе с нашими бойцами. Вот, переживали эти моменты. Но и вместе с тем они четко наблюдали, где, что и как происходит. Там вот пушка стреляет, здесь вот несет снаряд, дождь идет, да, все, вот, там он умывается. То есть они постоянно, ну, если репортер, он видит то, что не видят другие. Я всегда на своих занятиях говорю, что фотограф должен видеть на 380 градусов. То есть надо смотреть все. Если вы смотрите только в одну точку, вы ничего не увидите. И вы не расскажете нам ту правду, все, которое происходило, происходило там и вообще, а о, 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 о том событии, которое вы фотографируете. Поэтому надо видеть вокруг себя все. Надо подпрыгнуть, подпрыгните. Надо упасть, упадите. Надо куда-то залезть, залезть. Но это сделать так, чтобы еще живым остаться. Понимаете, в чем сложность этого репортажа? Чтобы живым остаться и показать нам, здесь, всем, как говорится, присутствующим, донести эту правду. Эту правду, которую каждый день мы слушаем по радио, смотрим телевизор, интернет, знаете, друзья, я вам скажу так, что это непростая работа. Эта работа стоит того, чтобы мы все это увидели. И непростые события там происходят. И поэтому ребята, которые сделали, преподнесли, как говорится, этот репортаж, в действительности они мастера своего дела. Как говорится, честь и хвала им, и дай Боже нашим хлопцам быстрее.